Причин для храпа достаточно много. Многие считают, что это может быть связано, например, с состоянием носа. Но это не так. Носовой поток дыхания, который проходит у нас, он идет не только через носовые ходы, он также идет через ротоглотку. И если здесь в области носа просвет может сужаться при искривлении носовой перегородки, хроническом рините, каких-то полипах или после травм носа, то в области ротоглотки просвет может сужаться за счет увеличения толщины языка, обычно это связано с избыточным весом и ожирением, увеличения миндалин, опущения мягкого неба. Если вы просто откроете рот, попросите другого человека заглянуть к вам, если сзади не видно стенки глотки, то, скорее всего, у вас могут возникать остановки дыхания, и это повод для того, чтобы обратиться к врачу и уточнять причины и методы лечения.